Привет, друзья, снова с вами. И сегодня у нас уже третий день, представляете? В данный момент я нахожусь на кухне. Здесь очень вкусно готовится еда, где мы всегда все вместе собираемся и кушаем. Сегодня у нас будет на обед свекольник. Для этого нужно его заправить сладким перцем. В этот третий день у нас будет происходить общелагерная игра. Эта игра называется «Крушение самолета». Здесь нужно будет в игре найти черный ящик с надписью «Последних слов», с записью, которая будет находиться в этом ящике. И сейчас мы идем на пляж. Да, идем на пляж. Так идите, идите. Так, мы идем на пляж. Мы идем на пляж. Давай, пошли. Девочка, люби во мне. Море волны, как во мне любовь. Море волны, как во мне любовь. Сейчас у нас время отдыха на пляже. И в этот момент мы занимаемся экибаной. То есть этим мы хотим показать, что такое есть единственный путь. И каждый из команд начинает строить то, что мы сейчас видим на экранах. Господь мой, один путь, Иисус, я живу лишь для Тебя, Господь мой, один путь, Иисус, я живу лишь для Тебя, Господь мой, один путь, Иисус, я живу лишь для Тебя, Господь мой. Давайте все вместе сделаем одну вещь, присядем, будем топать, громко хлопать. Будем петь «Бог, ты наш путь». Итак, нам нужно найти единственный путь. Я вижу, вот он, один из них есть. Давайте пройдем по нему. Ой, подожди, давай. Давай. Композицию. Итак, мы смотрим на следующую композицию. Кого там? Икебаны. А кто объясняет? Культуры. Это церковь, где люди принимают водное крещение и становятся на правильный путь к Богу. А расскажи, какой тут есть у тебя путь в этой композиции? Вот тут у нас. Вот это единственный путь, да, куда, каким можно добраться в церковь? Там можно принять водное крещение. Так, мы заходим в церковь. Так, заходим все в церковь. Заходим все в церковь. Пошлите в церковь принимать водное крещение. Серега. Итак, мы смотрим последнюю композицию с культурой. Итак, это последняя композиция, и нам сейчас ее объяснит Маша. Мы сделали облако, на нем мы изобразили Небеса. Это небеса, да? символизирует небеса. Эта дорога, это тернистый путь. Мы должны быть адептами, чтобы очень сложно пройти. Также мы нарисовали крест. И как Это говорит о том, что только через этот крест мы можем добраться на это место, да? символизирует Духа Святого, У нас просто не получилось голубя над самым крестом сделать, поэтому якобы голубь над крестом летит. Это тень вот, я понял. Спасибо. А это, солнце блестит там. Ярко. Итак, только сегодня вечером мы узнаем, кто же из нас победитель. До встречи. Давай. Сейчас у нас обед. Нам покушать очень нужно, чтобы нам шагать получше. Мы готовы тихо сесть, только дали нам поесть. Кушать, кушать, кушать. Сегодня группа пришла также с нами покушать. 3, 4. Ни шагу назад, ни шагу на месте, а только обедать и только все вместе. Давайте, закрываем. Господь, благодарю Тебя за это Тебе да благословен Отцу и Сыну и Святому Духу. Аминь. Аминь. Приятного аппетита. Кусочку, люди.
Убери конфету. Подожди. Да давай быстрее, я в туалет хочу. Я сам хочу. Давай быстрее. Записываешь? Да. У нас немножко сместился график, но мы из-за этого не смущаемся. Давай еще раз. Давай, быстрее. У нас немножко сместился график из-за дождя, из-за погоды. Но мы не смущаемся. Мы это время... Я опять ББ, давай. Давай. У нас немножко сместился график, но мы не смущаемся. Мы в этом прославим Бога. В это время прославим Бога. Есть дорога, и по дороге в небеса можем двигаться ты и я. Если возможность усталых народ, снова Бога для жизни растет, этот народ не узнает никто через год. Давайте славить Бога, давайте славить Бога, давайте славить Бога, давайте славить Бога. Но только будем славить так, чтоб слышала вся земля. Для тех, кто славит Бога, на небо есть дорога, и по дороге в небеса можем двигаться ты и я. Давайте славить Бога, давайте славить Бога, давайте славить Бога, давайте славить Бога. Но только будем славить так, чтоб слышала вся земля. Для тех, кто славит Бога, для тех, кто славит Бога, на небо есть дорога, на небо есть дорога. И по дороге в небеса можем двигаться ты и я. И по дороге в небеса можем двигаться ты и я. И по дороге в небеса можем двигаться ты и я.